сейчас силами и скажу, что мы сегодня обращаемся не в очередной раз к товарищу Прокудину, чтобы он дал нам свет и газ. Это все в наших силах и все в его силах. Почему? Потому что по свету души ну, все любили и свете. По газу кусок субы, которая это самое, э, находится по новым технологиям, не надо что-то на экран не надо никакие там другие самые проблемы технические. Да, там очень не Но можно вырезать, вставить, нахомуть их взять и дать это самое э, людям газ. Это все возможно. Но на сегодняшний день, на сегодняшний день, у много врагов. Я за свои слова отвечаю. Которые воду льют на мельницу, которые кого других питает. Почему? Потому что это только не люди могут сказать такую фразу. На острове люди есть, но придет холод, и у них эвакуируют да, да, этим да, способом. Да, да, да. Не, дождутся, а не дождутся. Сегодня люди объединились, сегодня в тех домах стоят маленькие котлы, где люди готовят пищу и выживают. Ни один украинский народ, кроме нас, На крылья не крылья, ступы, готовы. Никто а бы не решила... выдержал это все. Никто бы не выдержал. И мы сейчас находимся в тяжелых условиях, но выживаем. А те, что в великих условиях, если их поставить на наше место, ничего не будет. Они поддохнут. Извините за такую глупость. Да. Я еще раз говорю, обращаюсь к нашим властям. Прокудин, Александр Сергеевич, вами... дай нам свет.